Окей. Господь, мы благодарим Тебя за сегодня. Время пришло слушать от Тебя, Господь. Мы просим, чтобы Ты говорил нам так, чтобы мы не слышали от человека, но чтобы Твой голос звучал в наши сердца, как слово прямо от Тебя. Заседай нас сегодня и яви нам Твой свет. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: какой у нас месяц? У нас месяц премудрости. У нас месяц мудрости. Евангелие от Луки, 16 глава, 15 стих. Он сказал им, то есть Иисус сказал им: вы выказываете себя праведниками перед людьми, но Бог знает сердца ваши, ибо что высоко у людей, то мерзость перед Богом. Это проповедь назван сегодня «Хождение в мудрости». Хождение в мудрости. Знаете, однажды я читал понедельник, по-моему, я читал это место писания. Понедельник, по-моему, да, понедельник. И это просто бух так ударило меня, мой дух. Сильно так ударился. Особенно вторая часть этого места писания. И я рад, что это месяц мудрости. Это большая мудрость здесь. Он говорит: вы выказываете себя, или вы показываете себя. Это нам Бог говорит праведниками. Перед людьми. Вы показываете себя праведниками перед людьми. Бог этого не хочет. И говорит: но Бог знает сердца ваши. Кто из вас знает, что Бог знает сердце наше? Ибо что высоко у людей, то мерзость перед Богом. Хождение мудрости, друзья, это способность духовного человека понять, что его личное хождение по этой земле, в этой жизни, что он в отчете вообще-то не перед кем-то, а перед самим Богом. Вы знаете, очень часто, когда мы все приходим в церковь таким образом, мы можем выдавать себя одни в церкви, а дома быть ураган цели с женой. Жена не может гакнуть даже. Вроде бы ты ходишь в церковь. Как ты можешь так быть? Не можешь, это не твое дело. А когда это в церковь, мы можем выставлять себя, чтобы люди думали о нас определенным образом. Это не только дома, это на работе, это даже на улице. И Бог видит это, и это беспокоило Иисуса. Это болело в сердце Иисуса. Это возмутило Иисуса. Иисус говорит его верующим людям здесь, что слушайте, но это противно. Вы не знаете, это не мудрость. Вы думаете, что вы мудрые, когда вы все корректно, внешне, все правильные слова, правильное время, правильные виды, правильные маскировка и правильный гримор, или как вы говорите, грим. И делаем все правильно на виду, внешне. И Бог говорит, что это не мудрость на самом деле. Настоящая мудрость – это способность человека видеть себя глазами Бога. Понимаете, что такое мудрость? Мудрость написано, что у мудрого глаза его, где? Голове его. И написано, что мудрость видит беду. Мудрый видит беду, скрывается. Мудрость видит. Напишите это себе. Мудрость видит. И мудрость, настоящая мудрость, это способность видеть не то, что человек может видеть. Настоящая мудрость, это когда человек в силе видит так, как Бог видит. Это настоящая мудрость. Видеть то, что Бог видит, и поступать соответственно того, как Бог поступил бы.
Иисус говорит, я ничего не делаю, как только то, что я вижу у Отца моего Небесного, или слышу у Отца моего Небесного. Что это? Это практически обозначает мудрость. Он ничего не делает, он сначала видит. Мудрость – это способность делать, знать волю Божию, знать, видеть то, что Бог видит, видеть себя, как Бог видит, и делать, способность превратить это в дело, в действие. Он говорит, тот, кто слышит мое слово и делает, и поступает так, я сравню с человеку благоразумному, на английском, человеку мудрому. Мудрый человек – это человек, который способен видеть точку зрения Бога, или понимать мнение, точки зрения Бога, понимать Божье мнение и поступать соответственно. И именно мудрость учит здесь Иисус. Иисус говорит, что мудрость по-настоящему старается понять, как Бог хочет, чтобы он поступил. Мудрый человек спрашивает у Бога и у себя, как Бог, что Бог видит в данной ситуации. Что Бог бы делал в данной ситуации. И что Бог хотел бы от меня, что Бог ожидал бы от меня, чтобы я делал, как Бог ожидает, чтобы я поступил в этой данной ситуации. Когда мы можем это понять или представить себе, что Бог ожидает в данный момент, в данной ситуации, и мы послушаем, поступаем соответственно, это есть мудрость. Но когда мы, наоборот, уже знаем представление людей, мы знаем, что люди любят людей, которые выглядят, круто, мужики, серьезные, жесткие. И мы делаем вид, чтобы выглядеть, как люди думают, что мы есть, или как они хотят нас видеть. И мы не есть такие, как Бог хочет в это время нас видеть. И мы просто хотим угодить людей, вот как тут. Он говорит, вы показываете себя праведными перед людьми. Он говорит, это ошибка. Люди это не важно. В конце концов, мнение людей не очень важно. Мнение Бога важнее. И поэтому Бог говорит, не выставляйте себе и не старайтесь угодить людям. Не старайтесь, не живите вашу жизнь так, чтобы люди зауважали вас. Не живите ваши люди так, чтобы люди посчитали вас. Живите вашу жизнь так, чтобы Бог зауважал вас. И чтобы Бог посчитал вас. Не живите вашу жизнь так, чтобы получить ободрение от людей, согласие людей. Знаете, это так широко распространенное, то, что я сейчас говорю. Допустим, мы выходим из дома, у нас скорбь в сердце, но потому что так принято, потому что мы хотим обмануть общество, мы одеваемся хорошо, делаем прическу. Ничего плохого, что мы делаем прическу, мы одеваемся хорошо. Но мы хотим, чтобы люди воспринимали нас не так, как мы есть, не по истине, а чтобы люди воспринимали нас определенным образом. Так как сложилось уже впечатление в обществе. Или кто-то, вы знаете, однажды я поехал к нам в посольство нашей страны, и мы были студентами тогда. Я учился в университете, и в основном иностранцы тогда были студенты. Но посольство, они раздавали контракты какие-то. Вы знаете, что мои однокурсники делали, неверующие, конечно, были, земляки. Они поехали и нанимали, 500 Мерседес, 600 Lincoln, лимузин. И когда они, каждый раз, когда они приезжали в посольство, они всегда приезжали в такие крутых машин. И напечатали такие красивые визитки. А я знал, что они в общежитии живут. Но посол не знает. И они начинают одеть хороший костюм, $1000 костюм, а снимают это все. И чтобы выигрывать контракт или что. То есть такая жизнь, полно везде. Люди создают видимость, чтобы другие люди думали о них как-то определенно, что они такие.
То, что пример, который я сейчас привел, это самый крайний такой пример. Это в миру есть такой. Но мы-то знаем лучше. Мы-то дети Божьи. Мы знаем, что в конце концов, то, что важно вообще в этом мире и для нас в частности, это то, что Бог думает о нас. Кто-нибудь понимает меня, нет? Поэтому, если ты хочешь одеться хорошо, чтобы люди думали, что ты праведный, сначала будь праведный внутри. Потом оденься соответственно. Если ты хочешь, вы знаете, как некоторые делают, приходят, говорят, нежно. Однажды я видел одну женщину здесь, в церкви. Она всегда со всеми здесь говорит, со мной, всегда говорит, нежно, такая праведная. Ну, я ее уже знаю 2 года. Я думаю, что она самая святая в церкви. Самая большая святая, самая святая женщина. Но однажды она не знала, мы поклонялись здесь на сцене. Она не знала, что я иногда открывал глаза, когда я так молюсь. А кто-то, там сидел и поклонялся, случайно задели ее место, как бы, она заняла место и кто-то, что-то подобное. И женщина это просто стояла, она даже не хотела сесть там, просто поклоняла Господу. И она начала только дрожить прямо в церкви, чуть не драку, а я ее видел. Я уже не видел, я говорю, женщина, я прямо со сцены, может кто-то помнит этот день. Я говорю, ведь всегда такая святая перед людьми, и ведь драку устраивает в церкви. Но это проблема. Если мы хотим угодить пастору или пастора, а не Богу, Бог говорит, они мудро. Мудрость заключается в том, чтобы давать себе отчет, что Господь такой, как я есть внутри, таким я себя выставляю. Везде. Перед женою, на работе, на улице, в церкви, все меня знают правильно. То, что я сейчас вам говорю, я больше и больше убеждаюсь в этом, теперь, когда я начинаю путешествовать по миру. Люди меня воспринимают почти как президента. Они думают, что я большой человек. Я никакой не большой человек. Я это знаю. Потому что большая церковь. И я всегда думал, я мог быть же, я-то знаю, какой я. И я-то знаю, какие у меня тайной жизни комнаты, тайной комнаты жизни. Я просто раб. Абсолютно все. Я просто слуга. Моя слуга нет в том, что эта церковь стоит. Но это же не я строил. Даже Бог строил. Бог просто меня использовал. И когда я езжу, представляют, вот такой человек помазанный. А я думал, они думают, что я помазанный. А если на самом деле, может быть, я внутри дома себе свою жену кулак даю. Кто его знает? Никто бы не знает. Они уже думают. То есть они видят внешнее и принимают внешнее за действительность. Слушайте, старайтесь так, чтобы то, как вас воспринимают внешне, то вы есть внутри. Если вы завоевали или пользуетесь авторитетом каким-то внешне, и вы не есть таковыми внутри, вы знаете, это хорошо звучит для людей. Это круто, да, для всех. Вы хорошо себя чувствуете. Но вы знаете, однажды вы представьтесь перед Богом. В это время вы думаете, что все хорошо. Вы можете даже плестись, обманываться и думать, что даже сам пастор меня руку пожимает каждое воскресенье. Даже сам пастор. Даже ко мне домой приходит или что-нибудь. Или, все меня думают, что я такой. А Бог и правду знает. И однажды ты пристанешься перед Ним. И Господь скажет, ты думаешь, что ты богат, но ты наг. Ты бедный. Ты думал, что ты одет, но ты наг. Ты думал и представлял себя, что там еще написано? Что ты наг, бедный, богатый. 3 глава, откройте Откровение. Ты думаешь, что ты
праведный, но ты грешник вообще. Слушай, это пища. Ты думаешь, что ты видишь, но ты слеп вообще. Ты думаешь, что ты богат, ты вообще нищ. Ты думаешь, что ты счастливый такой, а ты вообще не счастлив. Ты жалок вообще. Это страшный диагноз. Знаете, я всегда, себе представляю счет перед Богом, постоянно. Я всегда требований к себе перед Богом. Я не хотел выглядеть пастором на сцене, круто учить других. А когда Бог со своей стороны видит меня, Он говорит, жалок, нищ, бедный, слеп. Это о чем Иисус говорит здесь? Где же мудрость тогда? Неужели это мудро, когда я здесь, и все уважают, все молитвы. Я думаю, да, я такой. А Бог говорит, жалок, нищ, слеп, бедный, нагий. Где же мудрость? По-моему, мудрость в том, чтобы так жить, чтобы получить от него комплименты. Даже если люди в это время не поймут, даже если люди тебе не дадут комплимент в это время, даже если люди будут тебя унижать, и вот это пускай, это не хорошо, это больно для плоти, когда тебя не признают, но лучше, чтобы он тебя сначала признал, а потом, чтобы вот они признавали. Вот так лучше. Не думайте, что я говорю, нельзя ездить в богатой машине или одеваться хорошо. Не. Но поймите меня, я сам, Бог только что меня благословил хорошей машине. Я езжу на хорошей машине. То есть, не поймите, я просто говорю, что ударение первое мы должны уделять то, как Бог нас видит. И когда ты видишь, что ты в порядке перед Богом, слушай, тогда ничего тебя не жалко, ничего тебя не смущает. Ты можешь быть такой, как ты есть. И перед Богом, и перед людьми. Но слушайте, поймите одно. Бог оценивает не то, что люди оценивают. Бог совсем другое оценивает. Бог оценивает то, что Он видит. Не то, что люди видят. Поэтому, друзья, если нам надо заниматься над собой, где-нибудь или в чем-то, над чем мудро больше заниматься? Над внутренней жизнью, над тайной жизнью, которую видит кто? Бог. Откройте Матфея 6 главу, 3-4 стихи. Почему я это говорю? Иногда, друзья, я даже уже не буду скрывать, я иногда слышу такие вещи от людей, которые есть члены церкви, что у меня дымом волос. Плакать очень иногда. Серьезно, просто стыдно. Так называется, на какую тогда тебе пользу? Что ты говоришь, что ты заявляешь всем, что ты верующий, а на самом деле Бог-то, кого ты дуришь? Конце концов. Бог-то в курсе. 6 глава Матфея, 34 стихи. У тебя же, Бог знает, что есть разные, которые даже ходят в церковь, которые даже говорят, даже которые проповедуют, может быть, даже которые выходят сюда на сцену в нашей церкви. Говорят одно и будут делать совсем другое. Есть такие, и Бог говорит, что Бог знает, но Он говорит, у тебя же. Слышали это? У тебя же, вот эта фраза, это говорится или подразумевается так, что несмотря на все то, что остальные делают, несмотря на то, как они есть, Бог судья, но у тебя же, ты идешь на небо, ты хочешь идти на небо, ты хочешь попасть туда. Вот, у тебя же, пожалуйста, Бог обращается к искренним детям своим. У тебя же, будь мудрым, ходи мудро. И что значит ходить мудро по Богу? У тебя же, когда творишь милостыню, пусть левая рука твоя не знает, что делает правая. Пусть не знает. То есть, живи так, чтобы, извините за такой жаргон, чтобы тебя плевать
на то, что любой или другие скажут. Комплименты, ругают, чтобы тебе просто плевать. Самое главное, чтобы Бог видел, что ты это милостине ты дал. Важно, чтобы Он видел, что ты, что вот левую руку эту милостину уже дал. А я знаю такую ситуацию, когда я тоже был студентом тогда, когда кто-то давал очень большую десятину, мы были студентами, и я был как бы лидером студенческого общения. И один парень, он отель контролировал постоянно. И, мы же ложим туда, мы же не пишем, кто ложим. И он положил большую сумму денег. В то время было $600. Для студентов это было тогда много для нас. И он положил эту сумму денег туда. И потом сказать своему ближнему другу, чтобы тот обязательно подошел к пастору и сказал, что ты знаешь, кто это деньги дал. Посылает посланника, чтобы сказать, предупреди. Он отдал авторитет заработать. Но это по-другому. Что толку, что я знаю? Даже Иисус говорит, что еще хуже, что пастор знает. Почему? Хуже тебе. Потому что он говорит, если он знает, и если вы делаете свое видимое перед людьми, тогда вы уже получили свою награду, значит все. Но если вы рассчитываетесь на Бога, он говорит, тогда вы получите от Него. Посмотрите, что он говорит. 4 стих. Чтобы милостиня твоя была в тайне, и Отец твой, видящий тайное, воздаст тебе явное. Now, это не только в области денег или материальные вещи. Слушайте, друзья. Бог таким же образом просит нас и требует от нас, чтобы наша жизнь была таковая, которая прославляет Бога, которая делает добро внутри, которая чиста, порядочна внутри. И он говорит, Бог видит тайное, твой Бог видит, Отец твой видящий тайное воздаст явно. Бог есть Бог видящий тайное. Давайте мы все скажем, Бог есть Бог видящий тайное. И Бог любит только тайное видеть. Он не любит явное видеть. Он не видит явное, он видит тайное. Он любит тайное видеть. Он, конечно, явное видеть, но именно он любит особенно, когда это тайное что-то. Твоя тайная жизнь, слушайте, напишите это себе. Твоя тайная жизнь намного более важна, чем твою открытую жизнь. То, что ты делаешь один на один, когда ты в комнате, и никого нету во всей квартире. Первый день, 2 дня, 3 дня, 4 дня. То, что ты делаешь перед телевизором, то, что ты делаешь один на один у себя, то, что ты делаешь там в миру, когда никого вообще нет верующих, то, что ты делаешь один на один на работе, то, что ты делаешь, когда ты один в тайне, важнее перед Богом, чем всю твою показную жизнь физическую. Вот там сила. Вот там сила. И Бог говорит, что видящее тайное, Он тогда воздаст открыто. Знаете, одно время я просто принял решение, Господь, у меня не будет тайн вообще. Что бы у меня не было, я скажу жене, я скажу работникам, у меня не будет тайн. Знаете, когда у тебя нет тайн, легче жить. И 6 стих. Ты же, когда молишься, войди в комнату твою и затвори дверь твою. Помолись Отцу твоему, который в тайне, и Отец твой, видящий тайное, воздаст тебе явно. Видите, Бог явно воздает только за то, что делается явно. То есть моя тайная жизнь, как христианин, как пастор. Жизнь моя, когда я на кафедре, конечно, пастор, порядочный, то есть святой почти. Потому что это будет глупо для меня здесь в какой-то фокус выставлять. Но Бог смотрит, что я думаю, когда никто не видит. Мои мысли. Жизнь на уровне мысли. Мысленная жизнь наша намного иногда важнее, чем физически. Бог любит наблюдать именно за это. Вот это мудрость.
Так что кто мудрый, друзья, тот делает и применяет больше усилий на то, чтобы его тайная жизнь, тайная комната, тайное хождение с Богом, чтобы, даже если тебя никто не соблазнит, не разглашит никогда, но твоя тайная жизнь, если ты будешь привести порядок туда, ты очень мудрый человек. В конце концов, это то, что Бог будет оценивать. И в конце концов, это то, что влияет на то, что ты получишь в реальной жизни. Потому что Господь всегда воздает. Но то, что Он любит вознаграждать, это тайная жизнь. И если очень многие из нас, мы явные вещи умеем делать очень. И мы начинаем возмущаться, почему Бог нас не благословляет, не отвечает на молитвы. Потому что Бог обещает больше всего давать, отвечать, благословлять то, как мы живем тайной. Это то, что Бог обещает явно благословить нас. Это мудрость. Еремия, 17 глава. Откроем. Еремия, 17 глава, 10 стих. Но если твой начальник тебя доверяет на работе, и ты воруешь кассы, ты знаешь, кто это делал когда-то? Кто знает, кто это делал во время Иисуса? Кто воровал с кассы? Иуда. И вы думаете, что Иисус не знал? Брось это дело. Иисус знал, что он воровал с кассы. Но я тебе скажу что-то. Иисус также знал его конец. Когда кто-то тебя доверил, и ты злоупотребляешь это доверие, это страшное дело. Когда Иуда воровал с кассы, Иисус видел, но ничего не говорил. И Иуда думал, что это круто, никто не видит. Могу делать сколько хочу. Но Иисус знал, что духовный принцип всегда работает. Что то, что ты делаешь тайное, отдастся, воздастся тебе явное, хочешь не хочешь. И посмотрите, как Иуда была воздана явное. Все уже знаем про него теперь. Причем не только он. Не только его ровесники и современники уже теперь знают о нем. Значит, до нас дошло его история. И его позор 2000 лет спустя. Поэтому Иисус говорит, если ты раб, служи рабом, как Господу Иисусу. Если ты начальник, служи, как Господу Иисусу. Мы должны видеть себя, что Иисусу мы служим на работе. Иисусу мы служим на служении. Иисусу мы служим дома. Иисусу мы служим, потому что Он все видит. И Он это принимает как в отношении к себе вообще-то. 17 глава 10 стих. Я, Господь, проникаю в сердце и испытываю внутренности. Что Он испытывает? Куда Он проникает? Чтобы воздать каждому по пути его и по плодам дела кого? Его же. Господь проникает в сердце. Мысли проникает. Испытывает внутренности. Чтобы воздать каждому. Так что мудрость, друзья, заключается в том, что мы хотим всегда и стремимся всегда быть угодны Богу прежде всего. Быть угодно Богу прежде всего. Что в нашей тайной жизни, нашей сокрытой жизни мы хотим сказать, как Иов сказал, что я ни в чем не погрешен перед Богом. Однажды Самуил, когда он уже состарился, и ему надо было уйти на небо, он прошел перед Израилем. Он говорит, у кого я взял взятки? У кого я взял овцу? У кого я взял козла? У кого я что-то взял? Кому я плохо делал? Он говорит, свидетельствуйте против меня. Он говорит, я свидетельствую всем вам, что мои руки чисты. Это у него было 1 миллион человек в церкви. То есть он был пророк над народом, где было 2 миллиона человек. Это люди, которые ходили перед Богом. Когда мы ходим перед Богом, очень легко угодить человеку. Потому что Божьи стандарты намного выше, чем человеческие стандарты.
Кто-то говорит, о, мой муж слишком требовательный, о, моя жена слишком требовательная. Если бы Иисус удовлетворил требования Бога, тебе радостно выполнить требования начальника. Бог испытывает внутренность. Но самое главное, самая большая трагедия, это то, что мы думаем, что мы мудрые, и мы умные, и мы хитрые, и что мы обходим все, когда мы хотим делать, мы хотим выглядеть корректно, классно, здорово. Ну все, без нареканий, когда в то время, когда мы сами знаем, что я не в порядок. Я не в порядок. Друзья, очень важнее нам всегда смотреть в себя внутри и говорить, я в порядке. Другое дело, если человек себя не видит, это полбеды. Если человек сам не знает. Вы знаете, мы же иногда делаем некоторые вещи, которые действительно неправильно. И мы даже не знаем это. Я думаю, что Бог за это человека не винит за это. Человек простит человека за это. Бог простит человека за это. Потому что он думает, что он правильно делает. Это наивность. Но когда мы знаем, что мы не такие, и мы сознательно рисуемся, это как в жизни политики так делают. То есть, политики говорят одно, делают другое. No. Вы знаете, кто мы? Мы не политики. Мы кто? Дети Божьи. Давайте будем похожи на детьми Божьими. Матфея 23 глава, 27 и 28 стих. Иисус очень жестко говорил это. И Иисус был абсолютно бескомпромиссным проповедником. Он был очень откровенным, и ему все равно, друзья, что эти фарисеи делали без него. Посмотрите, что он говорит. Иисус был радикальным. Я читаю Евангелие иногда, я просто поражаюсь. Я думаю, что эти люди... Как эти люди выдерживали Иисуса? Посмотрите, что Иисус говорит тут. 27 стих. Горе вам! За что ты меня так оскорбляешь? Если бы какой-то проповедник это сказал на любого человека, даже на меня, если бы он сказал, я бы сказал, слушай, за что я тебя так обижал, не устраиваю это. Но Иисус говорит это напрямую. И говорит, горе вам, книжники и фарисеи, лицемерие. Вот то, что Иисус больше всего атаковал в Евангелии. Вы читайте Евангелие, вы увидите, больше всего Иисус атаковал лицемерие. Он их просто не переносит. Поэтому, если ты есть лицемерие в церкви, да, я тебе открою тайну. До сих пор Бог будет бороться против тебя. То, что в Писании, то и правда сегодня. Бог воюет против всяких лицемерства. Лицемерия и лицемерие. Так как Бог тогда говорит, горе лицемерам, так Он говорит им сегодня, горе тебе. И ты еще не успел проснуться с утра, горе уже случилось на работе. Ты еще не успел проснуться на следующий день, горе уже случилось с детьми. Ты еще не успел проснуться на третий день, горе уже произошло с родственниками. Горе везде. Не дай Бог нам горе. Поэтому нам и дано Писание, чтобы мы могли привести порядок в свою жизнь. Люди, которые в миру, они этого не знают. И эти горе у них хватает. У них грузовыми они возят к ним эти горе. Дьявол. Просто дьявол издевается над людьми в миру. Просто как хочет. Но зачем нам, друзья, уже будущие просвещенные, спасенные, которые имеем Евангелие, зачем нам на свою жизнь брать проклятие это? Только потому, что мы хотим показаться людям праведными, и на самом деле все гниет внутри. Помилуй нас, Господь! Горе вам, книжники и фарисеи, лицемерие. Ну что уподобляетесь окрашенным гробам? Ну, представляете слова, которые Иисус использует? Мы это знаем, что там внутри гробы. Это гробы, которые уже, может быть, полгода уже там лежит. Вы знаете, как там ситуация? Это внутри. А наружу это даже не догадывался, потому что все окрашено, даже надписи там есть. Что я вот такой, какой ты такой? Ты уже в Царство Божие или в аду, или где-нибудь. Иисус говорит, что вы уподобляетесь
украшенным гробам, которые снаружи кажутся красивыми. Когда я это читал, я про себя дома, когда я читал, каждый раз, сколько бы я ни читал, я всегда крушу себе. Не дай Бог, чтобы я попал в это число. Смотрю, мои отношения с женой так, мои отношения на работе так, что я проповедую так, фильтрую себя через слово. Когда мы читаем Библию, мы должны как фильтровать себя, как бы испытывать себя, через сетку себя пропускать Слово Божьего. Что уподобляйтесь окрашенным гробам, которые снаружи кажутся красивыми. Я часто себе задаю этот вопрос. В этом случае, не кажусь ли я наружу, не рисуюсь ли я, не кажусь ли я людям, что я такой, а на самом деле я не такой. Кажется, что они красивыми снаружи. Как я кажусь людям, как люди меня воспринимают наружу. И я обычно работаю над собой, что Господь помоги мне. Я сокрушаюсь перед Богом в молитве. Позволяю это слово менять меня. Господь, я не хочу кажется. Я не хочу создавать впечатление одно и быть другое внутри. Помоги мне. Слушай, если вы так, вы не будете работать над собой, вы забудете вообще, когда у вас совесть просто умрет. Совесть перестанет вас облегчать, совесть перестанет осудить вас, и вы уже даже не поймете, когда все, уже конкретный гроб. Причем не полугодичный, а может быть там год там. Снаружи кажутся красивыми, а внутри полны костей мертвых и всякой нечистоты. Живем ли мы внутри? Я помню, однажды одна женщина, она меня недолюбила постоянно. И всегда высказывала, что ты такой негр, выступаешь, ты слишком шумный. А она сама проповедница, она с украинцем, она такая любительница украинской мовы. Надо тебе говорить по-украински. Зачем вы сюда приезжаете к нам? Но она верующая проповедница. И она пришла ко мне однажды и говорит, я видел сон о тебе. И знаете, Бог здорово использовал эту женщину. И она говорит, я видел тебя, что ты мертвый. Ты умер. И твоя жена с ребенком стоит. А ты лежишь в гробу. Но свежий, мертвый. Не полгода. И все пришли, мы все пришли на твой похорон. Представляете, тебе рассказывают о твоей похороне, заставляют тебя задумываться быстро. Сразу проанализируешь. Я видел, что ты умер, и мы все пришли на твои похороны. У тебя ребенок, годичный ребенок. Первый твой ребенок, год ему. И говорит, но когда все панагиды, или как называется там, панихиды там проводили, он говорит, а я обратила внимание, что, слушай, он жив, но мертв. У него глаза что-то дергается там. И ушла. И Бог мне говорит, посмотри, через эту женщину я тебе хочу в порядок поставить. Многие думают, что ты жив, но ты уже полумертвый. Улучши твою молитву, поставь твою планку выше. Слушайте, после этого я такую реформацию прошел, такой ремонт загнался в себе. Может быть, многие из нас, как это сон, кажемся людям, что мы живы, но мы уже мертвы. И Бог мне говорит, это сон не духовный сон, это не физическая смерть, это духовная. Составила меня поработать хорошенько на сегодня. Так и вы по наружности кажетесь людям праведными, а внутри исполнены лицемерие и беззаконие. Давайте будем мудрыми. Это половина моей проповеди, но я понял, что все. Давайте все склоним наши колени перед Богом. Будем просто сокрушаться перед ними, молиться. Если у кого-то
Здесь сердце осуждает вас. Просто склонитесь перед Иисусом, Он все увидит. Он сердце знающий, испытывающий. Какой вы на работе, какой вы дома, какой вы в церкви, какой вы на служении. Давайте мы просто склонимся перед Богом, сокрушим наши сердца и скажем Богу: Господь, оживи меня еще раз. Я прошу Тебя, оживи меня. Дай мне жизнь. Бог хочет, чтобы мы ходили в мудрости. Бог хочет, чтобы мы научились ходить в мудрости. Мудрость — это быть таким, как хотелось Бог нас видеть. Это то, как в тайной комнате Бог видит нас. И это вовсе не то, как мы кажемся людям публично. Написано, что я это пишу вам, чтобы вы не грешили. А если кто согрешит, у нас есть ходатай перед Богом. Сын Божий, посредник наш, который пролил свою кровь за нас. Давайте призовем эту кровь Иисуса. И попросим, чтобы эта кровь Его омыла нас. И подключимся к Его благодати. И скажем: Боже, дай мне благодать быть таким, как Ты хочешь меня видеть. Я не могу сам по себе. Господь, я молюсь за всю церковь. Я призываю Твою святую кровь, которая пролита за нас на кресте. Я прошу, чтобы Ты омыл и очистил нас, чтобы Ты помолил нас, Господь. Мы не хотим попасть в ад. Мы не хотим получить аплодисменты от людей, но осуждение от Тебя. Боже, мы не хотим слушать, Ты нас не знаешь. Мы хотим посвятить себя и ходить целомудро перед Тобой. Мы просим, омой нас еще раз, очисти нас и накрой нас одеялом благодати, быть такими, как Ты хочешь нас видеть. Чтобы мы жили соответственно совести, соответственно слову, чтобы мы были действительно письмо читаемыми всеми людьми, и чтобы мы миру были действительно Твоими послами. Господь, омой нас сейчас, прямо сейчас, омой. И возьми нас за руки, чтобы мы могли стать Твоим искренним лицом. Помоги нам, очисти нас, чтобы мы не были окрашены гробы, но чтобы мы были очищены, чтобы мы могли быть такие, как мы внутри и наружу. Господь, я разбивал всякие оковы обмана, всякое ожесточенное сердце, всякие методики мира сего, всякие человекоугодия именем Иисуса. Дай нам быть прозрачными перед Тобою и перед людьми. Тебе слава и хвала, Господь, во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: Аминь. Давайте, наверное, может быть, послушаем свидетельство, а потом мы за вас помолимся. Я хочу принести жертву благодарения за спасение моей семьи. И Бог начал спасать моих родных, которые 6 лет думали, что я сумасшедшая. Вот, я хочу принести также жертву благодарения за пастыря Руслана в церкви Херсона. Через это слово, которое он сказал, тот же вечер это было исполнено Богом. Вот, я хочу принести еще жертву благодарения за разрушение всякого проклятия в моей жизни и в бизнесе. Я благодарю Тебя, Бог, за то, что Ты сегодня сказал через пастыря Сандея об Иуде, который украл у Иисуса деньги. Что Бог видит? Бог меня этим укрепил. Спасибо, Господь. Слава Богу. Добрый вечер. Я хочу принести сегодня жертву благодарения и засвидетельствовать... Ты хочешь нам принести? Нет, Богу. Богу принести жертву благодарения и засвидетельствовать вам о Его верности. Год назад я закончила университет, и до этого я молилась все время за работу.
И сегодня Бог благословил меня такой работой, которой я просто не могла даже мечтать. И без опыта работы меня взяли на престижную, хорошую работу. Слава Богу. Слава тебе, Господь. Благослови тебя скоро. Знаете, мы недавно ездили ночной молитвой в Борисполь, и пришел прорыв, и прежде всего пришел прорыв в мое сердце, моя внутренность полностью изменилась. И я просто заявила Богу: Бог, меня не волнует как, у меня нет финансов, но я хочу ездить, а ты давай, ты мой финансист, давай думай что-то. И вы знаете, так классно, сегодня ко мне подошел брат, и он меня благословил деньгами на поездку в Санкт-Петербург. Когда мы собираемся ехать на ночную, просто это Бог. И я благодарю Бога. И во имя Иисуса Христа я знаю, что Бог благословит этого брата, потому что это слово стало во мне плотью, что Он благословляет благословляющих меня. Поэтому прорыв в его жизни придет, и финансовый, и во всех сферах, во имя Иисуса. Добрый вечер. Я хочу рассказать о славе и величии Божьей. Я представляю линию доверия, и мы занимаемся средствами массовой информации и газетами сейчас. И все молитвы у нас пока идут, чтобы организовывать статьи в газетах о благотворительных организациях. Линия доверия, Стефания, Репцентр, Соломон и другие. И неожиданно, это вот сверхъестественным образом к нам является телевидение. Украинское телевидение УТ-1 явилось к нам и сделало передачу о нас. Я понял, что и телевидение Бог открыл для нас, надо идти туда. Слава Богу. Слава тебе, Господь. Будьте благословенны, дорогая церковь. Я сегодня принесла жертву благодарения Господу. Я прилежно молилась и благодарю Бога. Когда вот пастор на этой неделе проговорил, что кто-то ждет финансовый прорыв. Я молилась, чтобы на миссионерство Бог благословил меня. Бог готовит на будущее меня служителем в Германии. И я молилась, и вчера Господь благословил меня 100 дойчмарек. Господь благословил на миссионерство, проговорил. Спасибо тебе, Господь. Но это не значит, что сейчас это на будущее финансы приготовлены. Спасибо, Господь. Слава тебе, Господь. Написано, когда цари выходят в походы. Когда в начале года я увидела, как наши цари выходят в походы, мне тоже захотелось узнать направление. Я молилась, и мне Бог показал Германию. Интересное совпадение, впереди сестра тоже говорила об этом. И я никому не говорила, лишь недавно, где-то месяц назад, пастор мой спросил, кто куда, однажды на домашней группе. И я сказала первый раз это вслух. И я не знала, что так появятся симптомы такие. И вот 3 недели назад к нам на линию доверия позвонила женщина с Германии. Она с баптистской церкви, 45 лет верующая именно в баптистской церкви. И ей попало там в Германии 6 книг нашего пастыря, и она потеряла покой. И она позвонила, говорит: хочу приехать, что у вас там творится, будет ли мне где пожить? И, конечно, я обрадовалась. И я сказала, что будете жить у меня, меня интересует эта страна, и она уже неделю здесь. И я хотела бы, чтобы она уже здесь закупила пол ассортимента книг на наших раскладках, видеокассеты, и, конечно, очень хочет взять хотя бы несколько кассет каждого из наших пастырей. Она уже полюбила всех, и пусть она скажет, что Бог сделал для нее за неделю. Дорогие братья и сестры, 40 с лишним лет я была в церкви баптистов. И в последние 10 лет наша церковь духовно пошла резко на убыль. Это меня очень тревожило. И вот книги вашего пастыря, они меня так ободрили. И благодарность, что на последней странице там есть телефон линии доверия. Через это я попала сюда. Я полюбила вас за эту 1 неделю всех. И вашего пастыря особенно. Я благодарна за все благословения, которые получила здесь. Духовные и физические. Я здесь уже получила исцеление. Полное исцеление. Сразу в первый вечер. Слава Богу. Я очень рада, что ваши некоторые братья и сестры согласились поехать в Германию, повезти этот огонь, который горит у вас здесь, туда. Нам это так нужно. И я очень вас прошу, отзовитесь. Размышляя над этим, над состоянием нашей церкви там, здесь уже мне вдруг на память пришло, что наш народ,
очень огорчил народ украинский. В Великую ведь Отечественную войну столько причинили горя и страдания. И поэтому я хочу от имени всего нашего народа просить вас во имя Иисуса Христа, простите народу нашему, чтобы этот огонь мог загореться и там, во славу Бога. Будьте благословенны, дорогая церковь. Я вообще-то сам пятидесятник. Может быть, кто знает, что такое пятидесятники, то я приехал сюда, в этот город, потому что у меня попали долги, мне пришлось оставить церковь и идти торговать. Но я с одних долгов в другие переходил. Мне мой пастырь, я ходил в церковь Божий дар, попал. И он говорит, ну как, Шурик, ты, наверное, много заработал денег? Я говорю, нет, я не заработал, я с одних долгов в другие перелазил. Думаю, можешь пойти, говорит, все слова веры, там все богатые, там только за деньги проповедуют. Я думаю, не знаю, эти харизматы, они вечно только за деньги. А однажды мне сон снится, знаете, пастырь Сандей. Я вообще был против харизматов. А пастырь Сандей, мне он приснился, я его как-то раз по телевизору видел, мне приснился и положил на меня голову. Я перед покаянием, перед тем, как покаялся, мне Иисус явился, он мне положил на меня голову, руку на голову, и сила от меня сошла. И после этого я где-то через месяца 2 покаялся. И тут на меня пастырь Сандей мне благословил. Я думаю, ну ничего себе, дожился Шурик. И я думаю, ну к чему бы это, не знаю, что обо мне скажут. Я начал думать, и оказывается, вы знаете, я получил откровение за харизматов, особенно за вашего пастыря. Я очень уважаю Павла, который очень много трудился и славил Бога. Я думал, какие счастливые люди, и как плохо они его слушали. И мне однажды Бог сказал, что Сандей — это апостол Павел. Я начал сюда ходить. И действительно меня Бог благословил. Вы знаете, если раньше я имел очень много долгов, и когда пастырь Сандей проповедовал, Господь может изменить твою жизнь, за Иовиса, вы помните, 4 глава, 9-10 стих, «Благослови меня, распространи пределы мои, рука твоя пускай будет со мной, удаляй меня от зла, чтоб я не горевал». Вот это 5 штук, оно было в моей жизни. И вы знаете, у меня было 2000 гривен всего лишь долгов, но у меня 2000 каждый раз вот так, то зарабатывал, то пролетал, то зарабатывал, то пролетал. Сегодня я благословен. Я 4000, за 3 месяца я заработал 4000 гривен, и Бог меня дальше благословил. Я сказал, Господь, мне же надо дать обет. Какой же обет? И мне Бог положил на сердце: все книжки пастыря Сандея купи и отдай в свою церковь. И это совершилось. А когда я начал ваши кассеты пастыря Сандея, кассету, которую вы ходили по Крещатнику, я привез в свой город, они сказали: Шурик, это большое благословение, и слава Богу, что ты попал сюда, именно сюда. Пускай вас Бог благословит. Спасибо, брат. Конечно, мне дожить надо до апостола Павла, правда? Я лидер, мир вам, наша церковь. Я лидер тюремного служения Центральной Церкви, и мы по вторникам ездим в Березань. И вы знаете, я посеяла семя проповеди пастора Сандея «Мудрость заповеди». И вы знаете, что было человек 40. Я проповедовала одна, никого не было, не пустили никого, кроме меня. И вы знаете, я уже 3-й раз, меня Господь уже испытывает, я 3-й раз уже одна проповедую и благодарю Бога. И вышел один человек и говорит: вы знаете, я переосмыслил свою жизнь и решил покаяться. Но он был глуховатый, и он что-то не повторял. Я говорю: ты что, глухой? А у него уши заложены ватой. Я говорю: давай я тебе палец намазала елеем, заложи палец, я буду молиться. Я тут помазала ему, помолилась, он пошел на место. Я говорю: кто еще хочет, чтобы я помолилась? Один говорит: у меня артроз. Помолитесь, сестра. Он подошел. Я говорю: для того, чтобы ты чтобы я мог дотронуться до ноги, приди и сядь. Я над ним помолилась, и потом еще сама возложила руку. И когда слышу, тот, который сел, говорит: о, я все слышу. Вы представляете, 2 человека полностью были исцелены. Я так благодарю Господа. Вы знаете, Он через меня действует в духе исцеления. Я 4 года молюсь во время поклонения за исцеление. И здесь есть много людей, которые исцелены. Дорогая церковь, я благодарю вас за то, что вы здесь есть. У меня особое свидетельство.
Сейчас дьявол имеет поражение на всех фронтах. 1,5 месяца назад я уехал в Мариуполь. Там сейчас открылось за эти 1,5 месяца еще 2 дочерних церкви. От церкви Слова Веры в Мариуполе, которая сейчас стоит под церковью Слова Веры здесь. И у меня обращение к нашим пастырям. Я вас очень прошу, на следующий год уделите какое-то место в своем графике, чтобы вы посетили город Мариуполь. В 91 году там было очень серьезное пробуждение. Там было очень много покаявшихся людей. Но сейчас это самый голодный город на Украине. Там до сих пор проходят очень сложные межцерковные отношения. Поэтому я хочу, чтобы в этом городе открылась библейская школа, чтобы приезжали вы туда, приезжали миссионеры, чтобы этот город знал истину такой, какая она есть в действительности, чтобы не было межцерковных конфликтов. Я благодарю пастора Сандея, приношу жертву благодарения за то, что он помог мне стать здесь. Когда-то я приехал в этот город автостопом, я поменял 27 машин за 1,5 суток, поступил в библейский институт, закончил его. Бог мне за это время давал мне квартиру, работу, и сегодня мне дал Бог квартиру напротив озера Тельбин, чтобы я постоянно был возле этого манежа. Вся слава Тебе, Господь, я благодарю Тебя и славлю Твое святое имя. Благодарю Тебя, Господь. Аллилуйя. Давайте мы поднимем наши руки к Богу, будем молиться Ему. Господь, мы благодарим Тебя за возможность собраться перед Твоим лицом, чтобы получить ободрение, утешение, ощущение и освящение. Мы благодарим Тебя за то, что мы Твой народ. Ты назвал нас по Твоему имени. Дай нам, Господь, благодать и силу быть таковыми, как Ты хочешь нас видеть. Дай нам премудрость Твою, чтобы мы ходили целомудренно, как Твой народ. И чтобы люди видели нас и воздавали Тебе славу и благодарение, что мы принадлежим Тебе. Господь, дай нам видеть, как Ты видишь. Дай нам поступать, как Ты ожидаешь от нас поступки. И дай нам, Господь, не принести позор Тебе, но славу только Тебе. Чтобы Ты всегда радовался, когда Ты нас видишь. Помоги нам быть таковыми. Мы просим Тебя, Господь. Я также молю за моих братьев и сестер, за всех людей, которые здесь присутствуют сегодня, или были, или дома. Я прошу, Господь, чтобы Твоя сохранность была над нами. Я запрещаю всякие планы и намерения ада и дьявола в отношении любого из нас. Мы противостоим всяким делам дьявола. Атаки на семью, атаки на нас, душевные, физические, духовные. Именем Иисуса мы высвобождаем Твою благодать. Мы принимаем, Господь, Твои ангелы, действия их, защиту их, милосердие Твое. Мы принимаем, Господь, Твою благодать. Мы, Господь, просим, дай нам ходить под облаком Твоей славы. Куда бы мы ни шли, дай нам почувствовать Твое присутствие и сопровождение. На работе, когда мы будем выходить из дома, дай нам видеть Тебя с нами. Когда мы приходим домой, дай нам чувствовать Твою близость. Там, когда мы будем дома, на работе, пускай Твоя рука была могущественна над нами. Мы благодарим, мы славим. Мы превозносим Твое святое имя. Спасибо, что Ты верный Отец. Ты Ава Оше. Ты наш Отец дорогой. Ты Тато у нас, Господь. Мы любим Тебя за это. Слава Тебе, Господь. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал.